Второе видео по магнитоле Sanyo MR-V8. Ну вот, я провел работы по профилактике и восстановлению работы данной магнитолы. Значит, что было проделано? Магнитола полностью разбиралась. Проводилась чистка, мойка, полировка. Обслуживался лентопротяжный механизм, менялись пасеки, менялся ролик. Настраивался тюнер, обслуживались регуляторы, также полировались кнопки и полировался хром. На данный момент магнитола в очень хорошем состоянии сейчас, в ней теперь все работает. Вот, сейчас играет кассета, давайте послушаем. Переключаем на радио. Шумы идут из-за того, что в моей комнате здесь плохо ловит. А так прием уверенный, хороший. Снова на кассету. Погромче звук. Ну и давайте посмотрим поближе